Доброго времени суток. В общем, решили, можно сказать, для себя померять, окажется, длина трактора. Так, выходы 240 миллиметров. Это от переднего, скажем так, бампера отбойника и по задней колосу. И плюс еще навеска. Это, можно сказать, 270. 3 метра, да. Длинноватый, конечно, получился. Даже я не знаю, рентабельно вообще ставить сюда эту навеску. Может просто сделать ее как бы, чтобы он тягал. Вот такой тракторец. Для полевых работ. Ну, там, заволочить. Может и надо навеска. Но я больше затопчу чем сделаю. <coughs> так, что касательно колоса, гайки удлиненные приобрел. Уже как бы безобразно, ну, однообразно. Тормоза покачал. В общем, вообще, думаю, поставить вот такого все с адаптера. Сюда я за автомобиль оставлю яблоко. Сюда я, конечно, надо сюда его, можно сказать, проколдовать. Чтобы оно было крепенько и Быстренько занималась. Это еще будут все размышления и совмещение всех за и против. Так, все, комментируем, ставим лайки, подписываемся на мой канал.